Доброді доброго дня, пане Вадиме. Дякую, що зайшли. Отже, перше питання. Читаємо вістки про те, що стрімко ростуть ціни на товари першої необхідності, змітають там все з продуктових полиць. Люди скаржаться на ціни на бензин. Їм пишуть, а що ж ви хотіли голосувавши за Путіна? Пишуть про те, що фактично півострів вмирає. Це відповідає дійсності. Не совсем. Mm -hmm. Дело Скажите. в том, что любые средства массовой информации зачастую преподносят всю информацию несколько в более... Драматичном увы Да. да. А, как бы знаете, да, что после революции обычно у людей возникает какое-то состояние эйфории, приподнятости в Крыму. Сейчас, по всей видимости, такое же состояние у людей. То есть немного времени еще прошло. То, что сезон сорван, это однозначно, потому что я звоню домой, как бы пляжи пустые, все пустое. Цены действительно повышаются, но люди надеются на то, что им там зарплату повысят, наверное, или еще что-то. Ну, uh -huh. Хотя Крым, в принципе, всегда жил и живет за счет приезжих. Uh -huh. Сейчас ситуация там в этом плане действительно очень нехорошая. Uh -huh. Є який об'єм, якщо можна так сказати, бо це вже не одинокі випадки, це статистика людей, які були змушені залишити рідні домивки, переселитися на територію Материкова, так би сказати, чи існують якісь, і ви відчуваєте наявність якихось державних програм, які їх підтримують, чи можливо волонтери їх підтримують? В чому тут драма? Чим люди можуть допомогти? Давайте про це поговоримо. Ви знаєте, вже столкнувшись в течії двох місяців з роботою по переселенцями. Крыма. Сейчас замечу, что сейчас уже у нас не только переселенцы с Крыма. Буквально за эти два дня около 20 человек приехало. Это уже из Донецкого региона, с Луганского региона. У нас волонтерский центр, мы занимаемся сами себе, помогаем. Uh -huh. Притом мы участвовали в разработке законопроекта, мы были в рабочей группе Верховной Рады по, ну, в комитете Верховной Рады по разработке законопроекта, который вчера вступил в законную силу. Но как таковой, этот законопроект гарантирует крымчанам все те конституционные права, которые у них в принципе были. Ничего более в нем не добавлено. Сейчас ходят разговоры о том, что будет создано Министерство по делам Крыма, которое вплотную займется проблемами. Но... Мы говорим об этом уже два месяца. За два месяца я понимаю абсолютно, что наше государство, наверное, делает все, что в его силах. Сейчас мы не просим у государства дать нам квартиры, мы не просим дать нам каких-то денег, мы просим элементарных вещей. Дайте нам прозрачное выделение земли, мы сами найдем инвесторов, мы договоримся с ними, чтобы они построили дома, мы готовы сами себя обеспечить. Mm -hmm. Только нам нужны хотя бы какие-то хотя бы какое-то внимание со стороны государства, чтобы с нами пообщались, чтобы выслушали наши программы, чтобы нам дали на это добро, и мы сами начнем за себя работать. Mm -hmm. Сейчас законопроект, новый законопроект о статусе крымских переселенцев пишем мы сами. Mm -hmm. Тут вот яка справа. Станислав Рычинский, радник министра внутренних справ, который был перед вами, и мы мало честь говорить с ним, сказал, что сегодня держава слабка, как никогда. Це правда. Чи це має спонукати таких, як ви, таких, як я, іти не до, звертатись не до центральних органів влади, а до органів влади на місцях, до сільських рад, до районних рад і просити їх про те, щоб виділили землю в першу чергу, можливо, для кримських татар з тим, щоб вони мали нехай тимчасовий. Ми не знаємо, скільки цей тимчасовий статус буде. 10 років, 50, 150, ну, щоб вони мали свою власну землю, на якій би вони могли створити свою територіальну національну автономію і жити там до тих щасливих часів, поки Крим не буде звільнено. Ви знаєте, по-моєму, якщо не баю ґаюлі Цезар сказав таку хорошу фразу, будучи. руководя Римом. Если ты ничего не можешь дать своему народу, просто дай ему свободу, и народ сам разберется со своими проблемами. Mm -hmm. Так вот, что касается татар, это очень трудолюбивый народ. Моя жена татарка. Когда мы поженились, ей было 19 лет, и первое, что она сделала, это из моей лужайки зеленой замечательно сделала огород. Да, действительно, это правда. У меня была замечательная лужайка, где можно было после шашлычков поваляться, она из сделала огород. И ее родители всю жизнь провели в огороде. Когда, в принципе, в Крым заехали татары, крымские, э -э Крым достаточно хорошо ощутил на себе то, что у нас рынки насытились продукцией зеленой, красной, красивой. И татары это люди, которые работают на земле. Там много ходят слухов о том, что там они захватывают земли или еще что-то. Я всегда разделял точку зрения такую, что эта земля по праву принадлежит нам. Мы украинцы, очень лояльный народ к своим политикам. Мы все ждем, когда они нам что-то дадут. Но, по-моему, это время уже прошло. И сейчас, вот на данный момент, Рада громадских инициатив занимается тем, что мы пытаемся донести до всех людей. Менять нужно не власть. Менять нужно систему управления государством. Для того, чтобы изменить систему управления государством, те законопроекты, которые касаются нас, большого количества людей, то есть это законопроект о местном самовредувании, о территориальных громадах. Писать его должны не они для нас, это мы должны написать им эти законопроекты, принести торжественно вручить и сказать, господа избранники народные, вот мы, народ Украины, подготовили для вас законопроекты, по которым мы теперь хотим жить. Mm -hmm. Поэтому, в принципе, все то, что делает сейчас общество... А ну даже бути як ніколи востребоване тим ж самим государством, і mm -hmm. государству все, що зараз нужно, це просто побольше обращать внимание на людей. Ну ви розумієте, що в цій ситуації, якщо вони почнуть звертати на нас увагу, їх негайно зміє на наступних виборах. Вони же показали за ці три місяці на що вони здатні в усій росія. Я не хочу сказати, що всі стовідсотково, але переважно більше, з чим займається внутрішнім партійним дерібаном. Як ви це бачите? Я вам отвечу, опять же, достаточно известной фразой. Каждый кожен народ... Так не треба мене лякати Юліям Цезарем. То... Ні. Кожен народ достоин свого правителя. Я вважаю, що ми этого правительства mm -hmm. не достойні. І mm -hmm. ли наоборот они не достойні того, щоб бути правителями mm -hmm. такого народу, як українці? Mm -hmm. Ми маємо інформацію, чи знаєте ви про те, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації проводять обшуки в будинках, які пов'язані, в яких живуть кримські татари, зокрема, обшукали докубудина Каліхамзіна. Амзін, да? Це початок що, репресії. У нас була Таміла Ташова в студії, вона представляла, представляє громаду кримськотатарську тут в Києві. І вона говорила про те, що можна говорити, що це є підготовка до етнічних чисток. Принаймні, я так це зрозумію. Навіть не скажу, що до етнічних, тому що, в принципі, навіть руски, проживаючи на території Криму і не розділяючи точку зріння. ну, скажем так, большинства людей, которые захотели присоединиться к России, точно так же подвергаются гонениям и преследованиям. Мы регулярно с этим сталкиваемся, люди приезжают сюда, и я как бы уже, по-моему, связывался с вашей студией, приглашал сюда человека, которого за его украинское настроение очень сильно избили, он лежал долго в больнице, В принципі, з прислідування со сторони государства така річ присутствує російської держави. Да. Російської державними ма. Я хочу тут вас спростувати. Ви сказали, що більшість проголосувала за приєднання до Росії. Це статистично, абсолютно і політично. Це не так. Ми маємо відповідно відео наших колег з телеканалу ATP. Давайте ми його подивимося. І спробуємо заднім числом це усвідомити, що там відбувалося. Дякую, прошу. проголосовать несколько раз. Заман провел собственный эксперимент. Все, что требовалось для голосования на чужом участке, это крымская прописка и заявление. В третьей школе лицея мне выдали бюллетень, несмотря на регистрацию в другом районе. Надо напишите, пожалуйста, заявление, значит, по форме. Там есть у нас примерная шапка, да, шапка есть. Значит, Прошу разрешить мне проголосовать. А слючит меня в для для голосования. Для голосования. А там есть образец. Там есть образец. Там есть образец. Так как имеют русскую На избирательном участке, который располагается на территории профессионального училища на улице Первой конной армии, для того, чтобы проголосовать, предложили написать заявление и указать в нем адрес, который входит в этот участок. Вот там образец заявления. Значит, пишите все то же самое, только за, ну, естественно, свою фамилию, mm -hmm. имя, отчество. И когда доходите вот сюда до улицы, я вам скажу, как правильно написать, потому что mm -hmm. у нас же здесь зарегистрирован за другой адрес. А я сейчас пока вас слышу список. Минута ожидания и бюллетень выдан на руки. Все. Так, пожалуйста, вот ваш бюллетень, вот ваш паспорт. И вот здесь, пожалуйста, распишитесь, что вы дополнительный список. Все, в на участке, расположенном на улице Гурзовской в школе-лицее, мы получили право выразить свое волеизъявление в третий раз. Я прописан в Северополе, но не совсем на уж месте. Могу ли я проголосовать у вас? просто здесь работа рядом. Так, сейчас, да, я не скажу, что... Здесь даже не пришлось писать заявление. Итого, в течение двух часов мы смогли получить три бюллетеня на имя одного человека. справедливости ради отметим, что возможность проголосовать была не везде. На участке номер 08122 на улице Грузовской нам отказали. Но я все-таки по месту Заман АТР. Таке от маємо відео з Криму. Зараз обговоримо його з Вадимом Кодичіговим. А тим часом на телефонному зв'язку з нашою студією великий лідер великого народу Мустафа Джемельов. Мустафа, асадам алейкум. Дякую сердечно, що ви зайшли. Можливість поговорити з слухачами громадського мусафага. Яка ситуація тепер з кримськими татарами? Маємо інформацію про обшуги. Маємо інформацію про те, що людей переписують в мечетях. Маємо інформацію про те, що це можливо, принаймні так, представники вашого народу в нашій студії говорять, що це може бути підготовкою до етнічної чистки. том, как э, пойдут мероприятие мероприятия 18 мая, при десятой годовщине депортации крымских татар. Мы уже запретили 17 мая это когда молодежь собирается в студии, и там они делают большой такой, макет полуострова Крым, и они, приходящие люди ставят свечи. И там звучит правда мелодию одним словом, вспоминает жертв депортации. В этом году встретили, и просто не догадаетесь. Mm. Uh, Мустафа. А, 4, мы проводим ежегодные там традиционные митинги. Значит, там хотят устроить это. Мустафа, ага, я перепрошую. Ми майже нічого не чуємо. Спробуємо зараз перенабрати ваш номер. Можливо, ви десь в закритому приміщенні є можливість кудись пересунутись. Дякую вам сердечно. Я прошу колег перенабрати зараз високоповажного пану Джамилю. Отже, з того, що я зрозумів, що там якісь якісь турнікети виставляють. Ви маєте якусь інформацію про те, що Нет, Суп... абсолютно... супруга ваша нічого не казала. Ні, ні. Mm -hmm. Нас більшого срає знаходиться mm -hmm. з мамою. Мама заболела сильно, поэтому... Мы спихчутя. Ситуация с водой, ситуация с медичными, с медикаментами, ситуация с харчами, как она описывается? Все усложнилось. Угу. Все усложнилось, это переходный период, все это озвучивают как переходный период. И вот сейчас, вот, глядя на ситуацию с выборами, то, что вы показали сюжет, я все-таки хотел бы затронуть, что... Прошу э, Скорее ситуацию нужно рассматривать не самими выборами, а с тем, что предшествовало этому событию. Угу. То есть я э, приехал в Киев в январе месяце, Месяц. И тогда, выступая на одном из больших собраний, где собралось много народу, много телекамер, я тогда сказал одну простую вещь. Вы сейчас должны услышать Запад, вернее, вы должны услышать Юг и Восток. Если сейчас этого не произойдет, последствия будут очень нехорошие. Настроения уже на тот момент на Юге и на Востоке страны были нехорошие. Все, что нужно было сделать власти, это приехать и объяснить, что... К власти пришли не фашисты, к власти пришли не бандеровцы. Сейчас мы встречаемся с жителями э, восточных регионов Украины, и мы объясняем, что мы не привели никого к власти. Мы не за то, чтобы сейчас одни олигархи поменяли других на своих местах. Нет. Мы за построение нового, концептуально нового государства. И сейчас в Севастополе после референдума люди делают то же самое, что делают сейчас, пытаются делать люди в Киеве. Это люстрация власти, это борьба с коррупцией. То есть все те же самые действия, которые здесь пытаемся сделать мы, они делают там. То есть в принципе мы идем в одну сторону, только теперь эти люди идут в эту сторону под другими mm -hmm. знаменами. В Донецке ситуация могла бы разрешиться точно таким же способом. Mm -hmm. Мы имеем Мустафу Джамилева, на звездку да, да, да. Мустафа Дуже дякую вам. Ви нас краще чуєте. Да -да. Да. Будь ласка, вашу думку, якщо можна продовжити. Наскільки серйозна є загроза сьогодні над кримськими татарами? Віна концентрується на тому, як провести 18 майпортації, яка є більшою масовою. Я опасения, что там могут uh, действовать переконтролированные вот, вещи. В первую очередь, что выйдут с украинскими плагами и с лозунгами было оккупанты. Он был все на это Поэтому максимум... это Ну, они большие силы. Сейчас только мне сообщили вот Сильная Лазурная из э, Российской Федерации привезет около 400 ОМОНовцев. Концентрирует э, эти автозаки, э, вот такая ситуация. Что потом, э, как будто бы люди должны проходить через металлы искатели. Что-то mm примерно -hmm. <связано> проводить через эти искатели 40-50 тысяч человек. Э, Запрещайте проносить также воду в бутылках. В той жаре, я не знаю, как это можно без воды. Администрации у них очень много, и мы тут право не знаем, что может произойти э, 18 мая. И, к, на того, как я говорю о том, что у вас там будут радостные специи, как и в глупости. Потому в Украине, в сан что в Украине, в это не в Сан-Франциско, Ради церковной штрафа. Каждый год. Коль. Там чертой огонь. Где на огромном полуострове. Там люди устанавливают сеть. В этом году запретили. Сказали, что. Интересы противопожарной безопасности. Чувство такая вот течушь. Но произвели несколько обучков. Кто-то там. Чех называют на допрос. Обучка. На ломках выставили. Мои отцовские. И их обучили.

Дякую вам сердечно, високоповажний пане Мустафа Джамильов. Хай Господь хранить народ кримськотатарський. Що я можу це сказати, пане Вадиме? Повернемось відмотаємо нашу розмову трошки назад. Ще один раз. Чи можемо ми е, говорити про те, що скажімо через вашу раду, через інші громадські організації? Е, Якось обіювати у Верховній Раді ідею про те, щоб в одному з адміністративних районів України, на півдні країни, зокрема, виділили землю, щоб там можна було створити кримсько-татарську автономію, бодай тимчасово. Да, естественно, можна. Кримсько-татарський народ – це взагалі дуже роботящий народ. Вони дуже швидко приспосаблюються до всіх умов. І це люди, які самі себе кормлять, і плюс ще кормлять всіх остальных. Ну, що правда, то не гріх. Точно так же, как и масса предпринимателей, которые выехали с Крыма имеют возможность заниматься здесь бизнесом. вплоть до того, что мы там не просим, чтобы нам дали какие-то деньги, там, стартовые или еще что-то. Как в нормальной европейской стране. Дайте нам преференции на год-два, чтобы мы стали на ноги. Мы ну точно да, так же, же Просто партнер. обеспечим сами себя и обеспечим людей рабочими местами. Mm. Сейчас мы пытаемся скоординироваться уже как бы между всеми городами, которые живут крымские переселенцы. Мы создали, запустили... Ну, что я так и скажу, что в Львовской области 210 уже из Луганской, Донецкой и Крымской автономии. Это не полная цифра. Ну, очевидно. Вот совершенно. Очевидно. Есть, по нашим подсчетам, примерная цифра, которой сейчас людей, которые уже выехали, это около 15 тысяч человек. Вау. Около 15 тысяч. Просто каждый ведет свой собственный учет. Но ну, я говорю, на, за последние двое суток около 20 человек только обратилось. Mm -hmm. Причем большинство уже едет из Донецкой и Луганской областей. Сейчас мы сделали сайт. Вот мы его выложили уже на днях, выложили и сейчас заполняем его информацией. Мы сейчас объединяемся с Львовской, с Винницкой, с Житомирской областями. То есть мы создали единый сайт, где будут все предложения по трудоустройству, по размещению, по расселению. Э, вся информация компактно выложена. То есть по как голосовать правильно, как вести себя в случае утери паспорта. Все контактные данные по всем министерствам тех контактных лиц, которые реально могут отвечать на какие-то вопросы. Я просто вчера наблюдал картину, когда наш сотрудник два часа не мог договориться с кем о том, чтобы устроить в садик двоих детей. Реально, при том, Чим что... Чем мы, дозвольте перервать? чем мы громадски можем допомогти? Да Нам только почаще озвучивать наши проблемы, о том, что наши инициативы существуют. Мы не ходим с протянутой рукой. Мы здоровые, грамотные, умные люди. Мы сами себя можем обеспечить. У вас юристы есть какие -то... Само собой, ага. у нас есть целый крымский правозащитный Нет. центр, который переехал сюда, в Киев. Они оказывают консультации. У нас в Раде громадских инициатив достаточно мощная юридическая группа. Сейчас эти две, два коллектива совместно... напишуть законопроект о статусі кримських переселенців. Чи можуть вони записати туди пункт, в якому би зазначалося, що ви просите, ми як громадські будемо це, напевно, підтримувати? Ну, я так точно це буду підтримувати і мучити всіх, хто сюди будуть владних людей цим питанням, з тим, щоб виділили кількасот тисяч гектарів земель, з тим, щоб там створити автономію на материковій частині України. Ми вже об этом думали. Ну иметь таких партнерів, як ви, буде за щастя, по-моєму, любої громадської організації. Тим більше, що ви громадське а ми громадське об'єднання. Ну да, ну люди тим більше, що нам платять, дають гроші на За що ще раз дякую так. вам, Уклінна, тільки завдяки вашій матеріальній підтримці, зокрема, пан Вадим може бути в цій студії і звертатися до вас. Ситуація з виборами президентськими. Останнє питання: як ви бачите це все? Эта вся процедура достаточно хорошо проработана, она у нас несколько раз выложена на сайте, то есть каждый из наших переселенцев, мы сейчас распечатали все эти листовки, инструкции, где надо, куда надо пойти, где надо зарегистрироваться, какая будет процедура голосования, раздали их по местам компактного проживания, то есть координаторы компактных мест, они приезжают прямо к нам в КМДА, туда в 206 офис, получают стопочку этих инструкций, как надо, они развешивают все это на местах у себя, там, то есть люди информированы о том, как правильно проголосовать, какая процедура должна быть, там до 20 числа надо пойти зарегистрироваться там, в ТВК uh -huh. на своем избирательном участке. То есть эта процедура у нас отлажена, мы всех uh -huh. информируем, как это делать, и на сайте у нас эта информация uh -huh. тоже есть. Доступный головы Центральной выборчей комиссии Андрей Магера сегодня рассказал про то, как будут происходить президентские выборы в Крыму. Давайте. Ти послухаємо, шановного посадовця, потім порівняємо дві точки зору. Будь ласка. Севастополя виборчі комісії не утворювалися і функціонувати вони там не будуть. Натомість всі жителі країни і Севастополя, виборці України, які проживають на цих територіях, залишається в них єдиний механізм. Це зміна тимчасова, зміна, зміна місця голосування без зміни постійної виборчої адреси. Це для них сьогодні день займаємо каже. Іншого не існує. Більше того, існує пряма, є наявною пряма вимога закону, це стаття 8 закону про статус тимчасово окупованих територій, де зазначено, що вибори на території Автономної Республіки міста Севастополя не проводяться. Далі Зовсім останнє запитання, пане Вадиме, дайте мені пораду. Люди питають на вулицях за кого голосувати на президентських виборах. Я кажу, що можливо, оскільки влада слабка, як ніколи, як сказав пан Речинський, я не можу тут йому протирічити, бо це є правда. Можливо, для нас зайві будуть два тури президентських виборів. Треба вже закрити очі в одному турі проголосувати. Що ви скажете? Я скажу слідкуще. Я вже якби как бы, озвучив свою точку зріння ізначально. Сейчас нужно менять не лица во власти, а систему управления Но государством. Но выборы это 25 Я понимаю, да. То есть сейчас э, голосуйте, за кого у вас больше душа лежит. Самое главное, это сейчас наша страна, те люди, которые выбрали себе побед, э, перемогу, они должны сплотиться, стать рядом с властью. То есть нам нужно просто сделать коридор mm -hmm. для этих людей, чтобы они не могли сделать шаг ни влево, ни вправо, без mm -hmm. обсуждения громады. Mm -hmm. То есть мы, народ Украины, являемся носителями власти в этой стране. И когда каждый из нас это поймет, и каждый будет знать о том, что президент ⁇ это всего лишь наемный человек, который исполняет волю народа. Вот когда каждый из нас будет относиться к общественной собственности как к своей собственности, и когда он поймет, что государство ⁇ это мы, государство ⁇ это тот народ, который в этой стране живет. Вот тогда любой президент, какой бы он ни пришел к власти, будет четко осознавать шаг влево, шаг вправо. Но рядом стоят люди, которые mm. на вас смотрят. Це означає кінець радянського союзу. Якщо держава це ми, то то його остаточна смерть. Росія цього не допустить. Чи mm. <реш> ну <реш> на <постарається. ми>, щастя <реш> живемо в Україні? <реш> Слава Богу. Я за це Богу дякую кожного дня. Дякую, напевно, так як і ви. Величезне вітання вашій дружині Сусані. Тримається нехай наша молитва з нею. Очевидно, як і з усіма кримськими татарами. Вадим Кадачігаф Рада громадських ініціатив був гостем нашої студії.